Наша знімальна група майже щотижня відвідує робочий кабінет міського голови Сабодаша Володимира Івановича. Тематика розмов різна: бюджет, дороги, дитячі майданчики, школи, опалення і таке інше. Але одного разу ми стали свідками зустрічі, яка, на перший погляд, не має ніякого відношення до господарської діяльності очільника міста. Група молодих людей, гравців з давна відомої всім нам гри КВК, зустрічалася із рівним Сергієм Петровичем, який є президентом благодійного фонду Сергія Рівного, почесним віце-президентом футбольного клубу Арсенал, президентом команди Манзана Мініфутбол», Головний діяльності Сергія Рівного на сьогодні це надавати благодійну допомогу спортивним та іншим юнацьким колективам країни і сприяти таким чином розвитку здорового способу життя серед юнацтва та молоді. У свій час Сергій Петрович сам був капітаном студентської команди КВК у Кісі. Саме тому його зацікавила пропозиція Сабадаша Володимира Івановича виступити спонсором Васильківської молодіжної команди КВК. І він погодився зустрітися з Олександром Бекарюком і обговорити спільний план дій. У нас задача, щоб ми привлекали нашу, нашу молоді, щоб у нас люди займалися творчеством, вони займалися Іван Дой, що тут розговорювати Івановичем. Тут починається ну, дуже багато людей ну, молодіж починають іти по поэтому Тому потрібно, наоборот привлекати їх в такий мир. Капітанський досвід дозволяв Сергію Рівному порадити, як організувати правильно підготовку команди до виступу. Знаєте, як у нас було? Я раз розкажу в двох словах на одному двадцять назад, ну як у нас було. У нас збиралася, у нас є команда, є команда КВН. Чоловік було 30-40, наприклад. Сібираються всі практично. Ну, там... Есть те, кто пишут, они там самые ну, основные, те, которые пишут. Но собираются все, и каждый начинает просто сидятся сидят все и шли. Кто-то кто-то что-то сказал, кто-то, кто, пишет, он зацепил шутку, начал писать. Там, да, и вот так, вот, просто 4-5 человек это, ну, это мало. То есть нужно, нужно привлекать, вы, вы можете собрать там команду, мы собираем, человек 20-30 можете собрать, и ничего страшного, пускай просто сидят, пускай сидят, общаются, пускай кто-то что-то там ну, говорит. А это, это ну, всегда, всегда вот после таких наших сборов ну сказать молодежно там тусовок, пускай было таких сборов и все все всегда ну выходили очень неплохие шутки и ну то что мы там ничего не выиграли это только потому что не было финансирования все остальное все остальное мы всегда были в топе нас все любили всегда зал смеялся самое главное что зал смеялся да вот есть, ну, есть, ну а если вас а если вы будете вчетвером писать а все остальные люди, которые будут играть с вами, они будут участвовать только когда, там, ну, когда вот вы уже делаете разум, вы просто их обучаете там, игре, уже они уже выходят, рассказывают, это чуть не так. То есть лучше, лучше чтобы они прям присутствовали в, при создании этого юмора. Ну, у нас там было. Ну, если честно, у нас был опыт, когда мы брали многочисленно много людей, и мы пришли к выводу, что много людей очень неудобно, с ними нужно работать. С новыми людьми нужно работать. Я за то, чтобы если вот мы взяли людей, там, они как-то с... связаны с искусством каким-то образом. Человек поет, допустим, то есть человек там читает рэп, человек там что-то умеет. А если брать людей, которые не стояли на сцене, не могут совести вести, то это очень долгий путь нужно проделать, чтобы так сказать, их научить. Это будет команда два года идти к успеху. Хорошо, а какая задача вообще? Какая задача? Задача у нас, будет? мы в региональную лигу хотим, в Харьковскую, вот сразу в сезон пойти в региональную лигу в Харькове. Это последняя, регион... последняя официальная лига ТТО Амика, Масляков, последняя в Украине. Хотим, ну там у нас хороший друг, редактор, хотим отыграть в ней сезон, просто сбиться как команда. И после этого фестиваль в январе будет в следующем году, или Сергій Рівний наполягав на тому, щоб Васильківська команда КВК об'єднала якнайбільш талановитих юнаків та дівчат. Тож організатори команди запрошують приєднатися до клубу веселих та кмітливих усіх бажаючих Васильківців. И мне бы хотелось, чтобы все-таки в следующий раз, когда я приехал, я посмотрел на человек 30-40, которые вы соберете, из тех, кто, кому это интересно, если у вас есть много их там. Ну, я бы хотел, чтобы вы, посмотрели, вот, ну, я бы хотел, чтобы вы провели, ну, не тренировку, даже как это сказать, это, не типа знаю, как Ну, вот это как кастинг такой сделать сделать на команду. Вы, вы сейчас идете как. Э, у меня еще есть футбол, например. У меня есть основная команда, и человек 30 есть, которые мы все время просматриваем. Они приходят, и из тех 30 человек выходят 10-15 хороших футболистов, 50 человек. Вот так же и вам бы хотелось, чтобы люди, которым это нравится, чтобы давали возможность, чтобы они приходили и участвовали. Ну, это, это вот мои пожелания.